Ставки подняты до предела, Трамп угрожает Ирану жестким перемирием. Будут ли реагировать на его угрозы в Тегеране? И значит ли это, что война закончится? Кто добьет российскую нефть? В РФ пылают тылы, но оккупанты все равно не соглашаются на перемирие, хоть теперь и озвучивают причину. США начинают новую операцию, готовится отправка войск. Почему тема защиты Арктики снова стала актуальной? Китай готовится к ядерной войне. Тайные планы Пекина случайно были раскрыты. Об этих и других самых главных событиях вечера четверга, 2 апреля. Только самое интересное и самое важное в эфире «Нехта». Я Алексей Бурлаков. Спасибо, что вы с нами. Нефть снова горит в самых дальних регионах России. Уфа снова в огне, и под ударом уже один из ключевых нефтяных узлов страны. Утром дроны атаковали НПЗ «Башнефть» в промышленной зоне города. Местные сообщали о серии взрывов, пожаре и черном дыме над заводом. А из-за угрозы беспилотников в Уфе временно ограничивали работу аэропорта. Это уже не разовая атака, а продолжение системного давления на российскую нефтепереработку. Несколько беспилотников сбиты на подлете к нефтеперерабатывающим заводам. Обломки одного упали в промзоне, пострадавших нет. Сейчас на территории предприятия тушат возгорание. И особенно важно, что удар идет на фоне уже серьезного сбоя по всей балтийской нефтяной логистике России. Reuters писал ранее, что после атак на Усть-Лугу, Приморск и Кириши под остановкой оказались около 40% экспортных нефтяных мощностей России. А сами НПЗ начали говорить о риске сокращения переработки. То есть удары уже бьют не по отдельным резервуарам, а по всей топливной машине, которая кормит российскую войну. В Крыму стало темно после массированной атаки дронов. Под ударом оказались ключевые узлы энергетики, и после серии взрывов на полуострове начались каскадные отключения света. Без электричества остались сразу несколько городов и районов, а местные жители описывали это как резкий обвал напряжения и полный энергетический срыв. Самое тревожное — это не просто локальная авария, а удар по уязвимой системе всего оккупированного полуострова. Если действительно поражены критические объекты в районе Таврической ТЭС и других энергоузлов, то Крым получает уже не точечную проблему, а полномасштабный блэкаут с риском новых сбоев. То есть война все жестче бьет потому, что должно держать оккупированный регион в рабочем состоянии по свету логистики и самой устойчивости тыла. Но в целом такое состояние вещей Россию, видимо, вполне устраивает, ведь от пасхального перемирия они фактически отказались. Мы с вами говорили об этом. Но тут появились объяснения из российского МИДа. Это очередной такой заход, излюбленный заход Зеленского, очередная пиар-акция, и нужна она ему не как стремление к долгосрочному миру, а как очередной шаг по совету своих европейских, западноевропейских союзников для того, чтобы заполучить перемирие сроком на 1 месяц, на 2 месяца с целью восполнения потерь, перегруппировки и подготовки ВСУ к продолжению боевых действий. При этом сам Зеленский предложил очень четкую схему. Если Россия перестает бить по украинской энергетике, Украина отвечает тем же. То есть Киев публично показал готовность хотя бы к ограниченной паузе. Москва ответила предсказуемо отказом и обвинениями. И это снова говорит об одном. Даже символическое пасхальное затишье Кремль сейчас не хочет превращать в реальный шаг к деэскалации. Мы заканчиваем войну с Ираном, но будем наносить им сильнейшие удары. А вообще я миротворец. Догадываетесь, о ком это? Это очень краткий пересказ выступления Дональда Трампа. По сути, я собираюсь всем рассказать, какой я великий, какую прекрасную работу я проделал, какую феноменальную работу я проделал. Трамп снова поднял ставки до предела. В обращении к нации он заявил, что США нанесут по Ирану, цитирую, «чрезвычайно сильные удары» в ближайшие 2-3 недели. Хотя одновременно уверяет, что главные военные цели уже почти достигнуты. По его словам, иранский флот и авиация фактически разгромлены, а если Тегеран не пойдет на сделку, под удар может попасть и энергетическая инфраструктура.
Благодаря достигнутому нами прогрессу я могу сказать сегодня вечером, что мы идем к тому, чтобы в ближайшее время выполнить все военные цели. В течение следующих 2-3 недель мы нанесем по ним крайне жесткие удары. Мы вернем их в каменный век, где им и место. Тем временем переговоры продолжаются. Смена режима не была нашей целью. Мы никогда не говорили о смене режима, но смена режима произошла из-за гибели всего их прежнего руководства. Они все мертвы. Но главное в этой речи даже не тон, а сигнал. Вашингтон не собирается сворачивать кампанию прямо сейчас, несмотря на разговоры о скором финале войны. Рынки уже отреагировали нервно. После слов Трампа нефть подскочила, а фоновые индексы пошли вниз. То есть Белый дом пытается продать продолжение войны как почти завершенную операцию. Но для мира это звучит проще. Впереди еще несколько недель тяжелой эскалации. В этом обращении из овального кабинета Трамп говорил о военных успехах, разгроме иранского флота, авиации и ракетных программах. Но ни слова про разрыв с Альянсом. Хотя еще за день до этого в интервью Reuters и The Telegraph он называл НАТО бумажным тигром и говорил о своем раздражении союзниками и подтверждал, что абсолютно рассматривает выход США из блока. Шантаж, как об этом пишут в Financial Times, или справедливая позиция? Пишите свои ответы в комментарии. Обязательно. Пока Трамп уже все решил с Ираном и направляется к концу войны, Тегеран уже открыто шлет Трампа обратно с его перемирием. Иранские власти назвали ложью и пустыми словами заявление президента США о том, что Тегеран якобы сам попросил о прекращении огня. Об этом говорят на иранском Гос-ТВ, так что можно считать официальным заявлением. Представитель Министерства иностранных дел заявил, что слова Трампа о якобы запросе Ирана на прекращение огня являются ложными и беспочвенными. И это делает ситуацию еще опаснее, потому что прямо сейчас стороны спорят уже не только о войне, но и о самой реальности переговоров. Да и сам Трамп дал мало оснований полагать, что Вашингтон готовится к быстрому выходу из войны с Ираном. Эксперты после выступления прямо говорят, вместо быстрого сворачивания Трамп фактически начал объяснять американцам, почему эта война может затянуться. Трамп ощущает растущее внутреннее давление, потому что нефтяной кризис реален. И хотя он еще сильнее ощущается по всему миру, внутри США он тоже чувствуется. Пусть и немного слабее, потому что сами Соединенные Штаты являются таким крупным производителем нефти. Так что, на мой взгляд, это обращение было частично попыткой успокоить рынки и внутреннее настроение в США. Показать, даже если сейчас все трудно, Трамп прямо этого не признал, но и не сказал, что это не так. Трамп явно пытался не только продать продолжение войны, но и успокоить внутреннюю аудиторию на фоне роста цен на нефть. При этом в самой речи почти не было ясности, кто и как будет отвечать за безопасность Ормузского пролива и стабильность региона после этих ударов. Гренландия перестает быть тихой ледяной окраиной и все больше становится военным узлом. В Пентагоне уже прямо говорят, что США хотят расширить доступ к инфраструктуре на острове, к портам, аэродромам и старым точкам, где когда-то уже стояли американские базы. На фоне растущего напряжения в Арктике это выглядит не как технический вопрос, а как сигнал. Вашингтон готовится усиливать присутствие там, где все ближе сходятся интересы США, России и Китая. Самое важное здесь не только сама Гренландия, а то, что она снова превращается в стратегический плацдарм. Американские военные хотят больше вариантов для переброски сил и контроля Арктики, а значит, спокойствие вокруг острова действительно становится все меньше. Если этот курс продолжит, Гренландия все чаще будет фигурировать уже не в туристических открытках, а в военных планах больших держав. Китай тихо накачивает ядерные мускулы и делает это все заметнее. Новое расследование CNN пишет о масштабном расширении ядерной инфраструктуры в провинции Сычуань. Снесенные деревни, новые закрытые объекты, защитные купола и следы работ с высокорадиоактивными материалами. Все это укладывается в более широкую картину, которую уже фиксировали и западные аналитики. Пекин ускоряет модернизацию своего ядерного арсенала и превращает его в один из главных инструментов
инструментов стратегического давления. И самое тревожное здесь не только сами объекты, а темп. По оценкам Пентагона, Китай уже движется к арсеналу свыше 1000 боеголовок к 2030 году, параллельно развивая шахтные поля, мобильные пусковые установки и новые элементы ядерной инфраструктуры. То есть Пекин уже не просто усиливает сдерживание, а шаг за шагом готовится к миру, где ядерный баланс США будет куда более жестким и опасным. Яхту кума Путина Виктора Медведчука наконец-то снова готовят к продаже. Арма, это агентство по управлению активами, полученными коррупционным путем, заявляет, что Royal Romance уже переводят из бесконечной юридической трясины в практическую плоскость. Дальше оценка, выбор модели продажи и попытка провести все через прозрачную публичную процедуру. То есть речь уже не о красивых обещаниях, а попытке довести дело до главного финала – продать арестованный суперяхтенный символ роскоши предателя и загнать деньги в бюджет. Но история по-прежнему токсичная и вязкая. Сторона Медведчука продолжает сопротивляться и тормозить процесс всеми возможными юридическими способами. А сама Royal Romance давно стала не просто активом, а тестом. Может ли Украина реально дожать один из самых громких арестованных объектов за рубежом? Или эта яхта так и останется плавучим памятником бесконечным судам, блокировкам и саботажу? Артемида-2 стартовала, и человечество впервые с 1972 года снова отправило людей к Луне. Но не на Луну. НАСА успешно запустила корабль «Орион» с 4 астронавтами на борту. Это первый пилотируемый полет новой лунной программы «Артемис» и первый в истории экипажный запуск связки ракеты и корабля СЛС и «Орион». Миссия продлится около 10 суток без посадки, но с облетом Луны и возвращением на Землю. И даже такой исторический старт не обошелся без нервов. Перед запуском и уже после него НАСА устраняла несколько технических сбоев, включая кратковременную потерю связи и проблему с туалетной системой на борту. Но главное, корабль штатно отделился, раскрыл солнечные панели, а экипаж, по данным агентства, в безопасности и в хорошем настроении. То есть большая лунная гонка для США официально снова началась, уже не на бумаге, а в реальном полете. А в прошлом выпуске мы рассказывали, что режим внезапно заговорил языком белого флага и озвучил неожиданную просьбу. Внутри НАТО вспыхнула публичная перепалка союзников, а путинские генералы, отчитавшись о крупном успехе, мгновенно стали объектом насмешек из-за очевидных нестыковок. Параллельно Европе уже напрямую намекнули: экономьте бензин, кризис 2026 может ударить сильнее, чем в 2022, а в Брюсселе готовятся к худшему. Ну а Кремль поднял ставки и фактически потребовал капитуляции. Что ответил Зеленский? Если еще не видели, обязательно посмотрите, а мы с вами встретимся уже утром.